Всем привет дорогие друзья! С вами Снайк Настя и сегодня я бы хотела вам показать, как сделать картину в Майнкрафт. Вам понадобится дубовые. Да, вам понадобится шерсть и, конечно, палки. палки. Возьмем побольше палок. Шерсть кладем посередине и палками. И кладем вот так палки. Вот у нас появляется картина. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. С вами был Снет Настя. И помните, чем больше лайков, тем больше я буду снимать видео. Всем пока!